Натажи Наташа, марш. товарищ старший воспитатель, пятый отряд на торжественную линейку, посвященную открытию оздоровительного сезона 2017 и второй лагерной смены построен. Воспитатель торжественную линейку, посвященную открытию оздоровительного сезона 2017 и второе лагерное смены построен. Отряд. Отряд! Отряд! Лисая, Отряд наш девиз. Командир отряда, товарищ старший воспитатель. Тряд... На торжественную линейку, <свеческая> э, купа... посвященную открытию. Сезон оздоровительного сезона 2017 и второй лагерной смены построен. Отряд. И его! И его! Отряд наш девиз. Командир отряда Пасечный Кирилл. Товарищ старший воспитатель, второй отряд на торжественную линейку, посвященную открытию оздоровительного сезона 2017 и второй лагерной смены построен. Отряд! Товарищ второй отряд на торжественную линейку, посвященную открытию оздоровительного сезона 2017 года и второй лагерной смены, построен. Отряд! Вместе! Отряд! Лагерь. лагерь на торжественную линейку, посвященную открытию оздоровительного сезона 2017 и второй лагерной смены построим. Лагерь, наш девиз. Разрешите. Оздоровительный сезон 2017 года и вторую лагерную смену открыть. Флаг Украины и флаг Купенщины поднять. Оздоровительный сезон 2017 года. Вторая лагерная смена считать открытой. Флаг Украины и флаг Купенщины поднять. Командиры отрядов на флаг. Командиры отрядов. Флагу. Це глава Куп'янської районної державної адміністрації Ситнік Ніколай Ніколаєвич і заместитель глави адміністрації Палеха Євіна Івановна. І ми з задоволенням доставляємо їм слово. Шановні батьки, гості запрошені присутні, дорогі наші діти, щиро сердечно вітаю вас на Куп'янщині, на території цього прекрасного табора Соснового. Сьогодні у нас знакова подія. Ви відкриваємо другу табірну що хочу це сказати, я хотів би звернутися до нашого молодого покоління для тих, для кого ці три тижні стануть практично другою домівкою. Я хотів би побажати, щоб ви дуже з великою користю провели цей час, щоб ви здобули тут нових друзів, щоб ви дізналися про багато нового цікавого, щоб вам тут було затишно, щоб ви розуміли, що поруч з вами друзі, поруч з вами професійні вихователі. А персонал зробить все для того, щоб ті дні, які будуть проведені в нашому чудовому таборі, були для вас незабутніми. І ще раз вітаю вас із сьогоднішнім святом. А для вас це сьогодні дійсно сьогодні свято. Ну, як кажуть, гості з пустими руками не ходять І для того, щоб у вас все ж таки ви більш плідно проводили свій час, займалися спортом. Ми даруємо вам спортивний інвентар, який знаходиться поруч. Директор лагеря табора вже прийняв його. Тому Дорогенькі мої, і ще раз від щиро серця, вітаю вас із сьогоднішньою відкриттям зміни. І хочеться побажати одного. Після того вона полетить дуже-дуже швидко. Після того, як закінчиться ця зміна, щоб ви своїм друзям розповідали, як чудово на купівщині, який чудовий табір є Сосновий. І саме основне, щоб у вас було бажання наступного року знову повернутися до нас. Зі святом вас. Я із задоволенням вітаю нас, вас на нашій гостинній куп'янщині. Я бажаю, щоб ви тут себе відчували як вдома, щоб у вас з'явилися нові друзі, щоб ви провели змістовно свій відпочинок і щоб у вас вражень е достатньо було на цілий наступний рік, щоб ви зміцніли, поздоровішали, щоб ви були усміхненими, веселими зі святом вас і всього всього самого найкращого. Это позвало И сосновый раскрыл свои объятия. Пусть знают все, нам крупно повезло, И теперь впереди нас ждут веселые занятия. Эх, пусть же будет яркой заводной всех дней, всех дней большая череда, И наполняет лагерь теплотой Весная Ви... огорная двора. А все-таки на свете придумано не зря, что уезжают дети на лето в лагеря. Все слыхали, есть на свете. Чудо чудное одно. И приехать. Всем хотелось. Всем хотелось лагерь. Нас давным-давно. Мы приехали сюда, в лагерь мы попали. Просто чудо, красота, вот о чем мечтали. Дружно в лагере живем, вместе песенку пойдем. Сменно здесь мы проведем снова наш любимый дом. Второй отряд. Ковальный Александр Михайлович. И Катриста Светлана Викторовна. Третий отряд. Ковольва Евгений Геннадьевич. И Карашкова Алина Юрьевна. Четвертый отряд. Головченко Алексей Борисович и Сеганцева Валерия Витальевна. Пятый отряд. Всего Ирина Григорьевна. Переверьте Варина Алексеевна. Шестой отряд. Дорогие Любовь Олеговна, Рябцева Карина Алексеевна и Садник Оксана Викторовна. <связывая> Наши воспитатели прекрасны. Каждый чем-то да хорош. В целом мире лучше наших. Не старайся, не найдешь. И чтобы всем нам было веселее жить, мы сейчас заставим наших воспитателей давать клятву. Готовы, воспитатели? Да. Отлично. Итак, я читаю, а вы после каждой строчки кричите «да». Итак, детям в лагере поможем всегда. Да! Дружнее. Нас не пугает проблем чехарда. Да! Детей усыпить для нас ерунда. Да! Клянемся их не лупить никогда. Да! Ну только слегка пожурить иногда. Да! Будем спокойны, как в речке вода. Да! Мудрыми будем, как в небе звезда. Да! Будем вставать по утрам в холода. Да! Чтобы успеть и туда, и сюда. Да! А теперь троекратно. Клянемся, клянемся, клянемся. Клянемся, клянемся, клянемся. Аплодисменты нашим воспитателям. Спасибо. Во с линейки шагом марш. Похоже, бегайся в так вот так, он сладко, как он дается место, повторяющий мир. Ты не такой, как ты, и пусть никто не поймет, но нас не то, что здесь. Когда ты не похожи, я не похожи, Ты не похожий Нас залих, Ничто не тревожишь Сегодня так важно, просто немного становится другим. Вс хорошо, мы резко Your yes. зачем да почину, Я понемногу с ума, ты не сама А эти ночи в Крыму Теперь кому и не Потом перейду No, I'm